сказал, что после такого фильма и после того, что там было показано в любой европейской стране очевидно, чиновник ушел бы в отставку как вы оцениваете шансы своей отставки после такого фильма? ну, я уже отвечал на этот вопрос я понимаю, я хочу процентов услышать то есть я понимаю, что вам доверяют но вам доверие выразили раньше гораздо, чем было я еще раз повторяю я не вижу никаких поводов говорить сегодня об отставке. Я был честным и откровенным. Если честность и откровенность это препятствие, ну, работать дальше... Честность, когда человек берет взятку и говорит, я честный, я не вас имею в виду, я просто пытаюсь провести параллель, это тоже честность. То есть, ну, такая честность может привести к отставке. В чем здесь вы находите общее? Я нахожу общее, общее в том, что честность бывает разная. То есть честность может привести к другим к разным результатам. Согласен с вами. Пожалуйста. Вот, все находят чиновники высшие лица, ходят на футбол.